Про По крайней мере, в тех сообщениях, которые есть, как бы, да, все равно сквозит некий обвинительный уклон. Я тут с вами согласен. Хочется сказать военным: вы там бардак развели с учетом? А виноваты граждане, да? – Бардака нет. идет, р... идет работа. – нет. Есть, э -э -э -э... есть бардак, Павел. Ну, давайте вы говорите, что нет, а да я охрана. точно знаю, что есть. Вот он есть. И когда эта частичная мобилизация началась, я так и говорил, сейчас будут масса косяков. Они и есть, эти масса косяков, они и были, они и есть. Но вопрос такой, так сказать, да, значит, государство не может наладить обмен данными внутри своих, между ведомствами, а виноват в этом должен быть гражданин. Вот он должен заплатить, так сказать, да, за вот это самое, за то, что он там куда-то не пришел или что-то что, -то, или что -то не сообщил, да? и это довольно странная ситуация. Вот, я просто, что такое, так сказать, да, веселый, как бы, да, потому что я знаю это изнутри. Я знаю все эти вещи изнутри, так сказать, да, и как это все действует, и точнее не действует. Тот, кто через это прошел хотя бы раз или несколько раз, тот прекрасно знает, не надо вот эти все, значит, эти лапшу вешать. А тот, кто, тот, кто пиджаком был без обид, тот пиджаком и останется. Когда-то вот я довольно как бы много лет провел, как бы, да, значит, в, как сейчас модно говорить, в коллаборации с военной uh -huh. системой, да, вот работал, ну, срочную службу армии, там, военно-воздушной инженерной академии Мжуковского, Потом, как бы я на фоне разных всяких событий, так сказать, с нашей страной связанных, там, да, ушел оттуда, вот поступил в МГУ имени Ломоносова, начав новую жизнь, фактически, да. А, вот, а когда я в МГУ поступал, как бы да, ну, я официально уволился, в МГУ поступал, там есть военно четный стол, uh -huh. туда приходишь, все, сдаешь все документы. Когда ты заканчиваешь, получаешь диплом, забираешь военный билет за военно учетного стола, вот все это прошло, после этого прошло уже, наверное, лет 15. 15. военно воздушный инженерная академия Жуковского была расформирована. Слета с Гагарина и переведена в Воронеж. И вдруг, так сказать, приходит мне поездка из военкомата. Вот я вам рассказываю реальную историю, которая со мной произошла. Вот я просто не люблю как бы да, внедряться, но это реальная история. В поездке думаю, ё-моё, что такое это? Может, орден хотят дать? Или что-то в этом роде? медаль. Да. вот, прихожу туда, как бы, и говорят, товарищ Михеев, там, хорошо, хоть не гражданин. Да. Вы же у нас это самое работаете в военно-воздушной академии Жуковского. Это mm -hmm. мне военный задает вопрос из министерства обороны. Из министерства обороны, которое расформировало академию Жуковского и перевело ее в Воронеж нахрен. Я говорю, это самое, конечно, работаю, да, да. Правда, что ли? То есть, смотрите, они не знают, что я оттуда уволился, хотя это военная система. Они не знают о том, что я получил на высшее образование. Хотя, как бы, да, в, в МГУ, где я учился, был военный учетный стол. Они не знают ровным счетом ничего. Хотя их же министерство при Сердюкове расформировало и академию, и огромное количество других этих самоучилищ. И вот сидит офицер в военкомате, он ни хрена не знает. Да, говорит. Я говорю, да, представь себе, родной мой. Вот такие вот дела. Но теперь. Он под... ничего об этом не. Знает. Но теперь нет. их подключили к интернету, так они продолжение, все знают. Продолжение, а, а продолжение. Да? Я говорю, ну вот вы знаете, так сказать, да, товарищ, целый, целый старший лейтенант, на. Говорю, представляешь, так сказать, товарищ старший лейтенант, вот, вот такие дела, как бы, вот <связывая> так вот вот академии давно нет, ты в курсе, нет. Вот. Вот, а я вот <связывая> это высшее образование давно, давно получил, как бы сдавал это военный билет, военный учетный стол. Он говорит, да, правда, а у нас ничего этого нету. Тогда, говорит, вам надо э, это самое, в другой, говорит, кабинет прийти, но там, говорит, эта женщина, говорит, она сейчас в отпуске, она будет месяц, через месяц, так сказать, да, но вы тогда, так сказать, это самое, зайдите, слушайте, хочешь сказать, иди ты нахрен, понятно? Если в твоем военном ведомстве ни хрена вообще не знают, О каком там а ком там порядки можна можети ті річ? Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник збройних сил України, і речник генерального штабу збройних сил України у 2014-2017 роках до нас долучається. Пане Владиславе, вітаємо вас, дорозі вітаю вас, слава Україні! Друзі, слава пане Владиславе, Яка зараз ситуація на фронті? На фронті спокотна, Спокійно не лише через погодні умови, а спокона через те, що ворог атакує. Атакували на східному фасі російсько-українського фронту, більш масштабно і досить напаливо проводиться тактично але тим не менше бойові сутички на півночі Харківської області. Там, до речі, наші сили оборони мають успіх і мають змогу неповільне, але тим не менше поступово вильчавжувати вороже сили та заси ближче до кордону. Так, не там насправді ще багато попереду роботи, але тенденція така, що сама українські сили оборони мають можливість визначати темп та інтенсивне сведення бойових дій на цій ділянці фронту. Звісно, що на сході нашої країни ситуація докорінна інша, там ворог маючи тотальну перевагу в авіаційній компоненті, дуже потужну артилерійську підтримку, та фактично необмежений людський ресурс має перевагу на полі бою. І хоча ця перевага на полі бою визначається тактичними успіхами ворожих сото. Засобів, ти не менш тенденція досить загрозлива. Причому, якщо не ще десь два тижні тому назад ми завели дискусію про те, що мовляв є чотири загрозливих напрямки на сході нашої держави, то зараз виявляється їх вже фактично шість. А крім для для усіх відомих напрямків зійшлося про Кураховський, Покровський напрямок на час Яри-Сіверський, ще додався напрямок. Турецький тався напрямок на Куп'янській. Там так само ворог значно активізував свої дії для того, щоб вийти в притул до річки Аскіл, таким чином формуючи плацдарм на території нашої Харківщини. У будь-якому разі ми маємо розуміти, що інтенсивне сведення бойових дій не вщухає. Російська армія спромоглась. Приховано, даже для украинской разведки, накопичить достаточно кількість ресурсов, адже хлопцы, которые безпосередньо берут участь в боевых действиях, означают, что сейчас против них воюють Серйозно підготовлені і добре екіпіровані російські сили та засоби. Можливо, ворог і скоріш за все ворог зараз задіє вже свої стратегічні резерви для того, щоб докорінно змінити ситуацію на бою. Можливо, щось ми не врахували в плані підготовки російськими окупантами тих ресурсів, на які ми не були впевнені, що взагалі ворог такі ресурси має. Але ж будь-якому разі нам робити свою справу системно табічна, зменшувати ворожий військовий потенціал. Це досягається шляхом афективної роботи наших гармашів. До справи часто долучаються наші льотчики, представники ракетних сил та засобів. Тобто бойова робота продовжується. І все вона відбувається в рамках стратегічної оборони, в якій де факто нині перебуває в українське військо. Ситуація на фронті є е, е, такою ж, це війна на виснаження. І е, е, якщо вона триватиме ще роками, е, як нам вийти на? Принятный уровень втрат для того, чтобы в этой войне на выснажение не выснаживалась наша страна. Це дуже складна і сумна статистика. Ми маємо розуміти, що ворог має набагато більше ресурсів, починаючи від людських і завершуючи матеріально-технічним. У ворога значно понижена планка відчутливості до втрат. Залез до початку повномасштабного вторгнення в експертному середовищі лунала думка, що для Путіна буде рівнем неприйнятних втрат, після чого він буде змушений зупинити свою агресію. Цифра на рівні 10-12 тисяч російських військовослужбовців. Понад нас миллионов жил быто российских чемобиков, и мы видим вот еще отсек морторологов, что добыли, взрастающие на мыши на тысячу олив, мы мало еще, навряд ли, чем на ученых мыши воосяжаемых. Вопрос будет заключаться в том, как бы чья экономика как бы, дольше будет держать доходную составляющую. Украинская основная экономическая база, в том числе, является сельское хозяйство, сельскохозяйственный составляющая. Это очень важный фактор, особенно после того, как фактически зерновая сделка сейчас на То есть как бы она отменена, но зерно из Украины, э, с Украины поставляется. Американцы рисуют очень интересную эту третью мировую. Вот Сипри там посчитала количество боеголовок, завысив у нас э, и немножко занизив у американцев. Да? У них там все хорошо получается, они говорят, 56% наших боеголовок будут сбиты. Дай бог, мы этого не узнаем. Дай бог, чтобы Никогда. этого не произошло.